время. Вы с апреля, собственно, пришли в Петропавловск. Да, пригласили, пришел. Но судя по вашему опыту, вы такой супергерой, который приходит на помощь в ситуациях, когда нужно выстраивать систему. Ну, отчасти, да. Я прочитала в интернете, когда готовилась к нашему интервью, что вы сейчас хотите выстроить некую устойчивую операционную модель. Ну, не только сейчас, я везде сторонник того, что нужно не галопом, а небольшими шагами, правильными, устойчиво доносить то, что хочешь внедрить, устойчивую систему безопасности, понятную как от генерального директора до рядового сотрудника. А что такое в целом устойчивость? Потому что мы слышим об этом из каждого утюга, в ООН говорят об устойчивом развитии, вот везде мы хотим быть устойчивыми. А что это такое? Для меня устойчивость как вещь вообще крайне предметная. Устойчивость — это прежде всего безаварийное производство, когда сотрудники работают на качественных, безопасных рабочих местах, вовремя получают зарплату, оттока нет персонала, семьи счастливы, предприятие, как хороший работодатель, имеет правильную репутацию, ну и акции растут, если простым языком. По большому счету это некая такая экономический базис, о котором еще говорили. Экономический базис, я скажу, оценка, возможно, всему делается экономической, но невозможно оценить там человеческую жизнь или вклад в здоровье людей, да. Да, там оцифровки какие-то приблизительные есть, но в целом, еще раз скажу, устойчивое развитие для меня, прежде всего, это насколько работник защищен с точки зрения безопасности, насколько ему комфортно работать. Но это не всегда оценивается там экономическими показателями. Да, в целом это выливается в эффективную работу, в устойчивую компанию. А от чего зависит комфорт работника? От каких факторов? Ну, там несколько слагающих успеха. Наверное, первое, что близко работнику к телу, в каких условиях он проживает, какую спецодежду он носит, насколько у него чистое, удобное рабочее место, какой коллектив, какое отношение со стороны руководителя, ну и, конечно же, правильная финансовая мотивация. Угу. Благодаря вам ранее вы работали в компании «Полюс». Да, было такое. И насколько я знаю, именно с вами «Полюс» стал лидером по безопасности в России и Евросоюзе. Через что? Что помогло вам так наладить систему там? Ну, я скажу, что да, с моим участием непосредственным, но в первую очередь я считаю здесь заслуга руководителей на местах, потому что я считаю, что меня поддержали все управляющие директора, звено ниже, и, скажем так, мои методические рекомендации, да, они очень легко внедрялись. Ну и надо отдать должное, что «Полюс» — это компания открытая, международная, поэтому и верхнее уровня руководства не осталось безучастным. Там тот же Павел Сергеевич Грачев, но в частности я его видел активное участие там в теме ICMM. Это организация, Международный совет по горному делу и металлам, в частности, когда были вот серьезные потрясения в Бразилии, это Бармандина, да, прорыв дамбы, да, погибли люди, остановка производства, репутационные риски для всей индустрии. Мы как раз работали над стандартом. Ну, я видел первое лицо, так же, как и любые работники там, нашей рабочей группы, да, участвовал непосредственно там, в внедрении стандарта, очень активно. Ну и плюс я считаю, что в «Полюсе» работают очень хорошие люди. Там на самом деле простые работники, там Красноярский край, там Иркутская область, Бодайбо, там тот же Магадан, Якутия. В целом все хорошие люди, они все хотят работать, хотят зарабатывать деньги безопасно, качественно, с гордостью приходить домой с зарплатой, вот, здоровыми, ну, они это ценят. А вот вы говорите хорошие люди, простые люди. Всегда ли, мне интересно, с какими критериями вы подходите к набору персонала? Что для вас важно? Ну, если брать по моей функции, ну, первое, что для меня важно, это желание работать.
То есть я не сторонник там плодить большой штат людей, там много помощников, администраторов. Для меня нужны люди, которые нацелены на результат, раз. Второе, готовы чем-то жертвовать, да, каким-то своим личным временем. А третье, готовы учиться. И четвертое, наверное, это любовь к людям должна быть. Потому что в моей профессии нельзя быть таким железным истуканом, человеком с палкой, который только в назидательной форме там какую-то информацию. Да, это работает, когда палка рядом. Когда ты уходишь, называется, человек как нашкодивший ребенок, ну, сотрудник, он будет себя вести, как он себя вел, может быть, даже еще хуже. Там, небезопасно, нарушая все, что можно. Вот. Если говорить про персонал на предприятии, что для меня важно, ну, это прежде всего желание воспринимать то, что мы несем, то есть безопасность, там, здоровье и прочее. Больше ничего не требуется. И желание, конечно, работать. Очень часто спикеры говорят о значимости роли лидера. Вот именно, что за лидером люди готовы пойти, он своим примером вдохновит. Считаете ли вы себя лидером? Да, бесспорно. А какой вы лидер? Ну, я скажу, что я разный. То есть я однозначно, да, я харизматичен, скажем так, очень быстро принимаю решения, умею слушать команду. Всегда ищу решения совместно в команде. Никогда не отказываюсь ни от членов команды, ни от принятых решений. Ну, для работников нужно понимать, чтобы они чувствовали тоже для себя защищенными. И для меня очень важно, чтобы вся команда работала. То есть я не считаю, что мы должны решать рутинные задачи, да, мы должны искать, скажем, решения к этим задачам, ключи. И поэтому, как лидеру, я считаю, что мне нужно принимать, да, быстрые, обдуманные решения и в то же время следить за тем, чтобы команда его понимала. Почему я говорю, я разный? Да, в зависимости от ситуации. Где-то я могу быть достаточно мягким, понимая, с какой аудиторией работаю. Например, у нас очень много работников, там, женщин. Есть аудитория, там, кому 60+, это наши родители. Там тоже другое восприятие. Есть молодые ребята. Да. То есть каждому нужен свой подход. Иногда могу быть очень жестким. А в каких ситуациях вы самый жесткий? Когда касается пункт 1, угрозе жизни сотрудников. То есть я не терплю нерадивых руководителей, которые под прикрытием, я считаю, там каких-то лозунгов, там, золото или неважно, там, сталь, металл любой ценой, да, забывают о теме безопасности. То есть я здесь беспощаден, я скажу, что шансы каждому даются на исправление, но люди, которые систематически показывают, что они не в состоянии или не хотят, как руководители, создавать необходимые барьеры защиты, да, для сотрудника, то я считаю, да, я должен быть здесь принципиален вплоть до увольнения данных людей. Все, что касается, еще раз повторю, угрозы жизни сотрудников, серьезных катаклизмов на предприятии, я здесь неумолим. Ну, по сути, вы защищаете своих людей, своих сотрудников. Одна из ролей, да, это как бы защита здоровья сотрудников. Потому что самая большая ценность, и я скажу, что для меня это не лозунг, это люди. Потому что без людей все эти железяки работать не будут. Пока что. Пока что. Кстати, как вы относитесь к автоматизации производства? К автоматизации я отношусь, я бы не сказал, что осторожно, но я считаю, здесь нужно подходить с умом. Очень много денег вливается в цифре, прежде всего там, на создание автоматизированных систем, больше направленных там, на финансовый блок и прочее. Я считаю, здесь должна быть золотая середина. Автоматизацию я вижу прежде всего облегчение или обезопасивание труда наших сотрудников, где можно заменить труд человека в опасных операциях там, механизмами, или вообще убрать, скажем так, труд человека. Да? Я считаю, что это должна быть первоочередная задача. Вот. Цифра, она бесспорно важна. Для меня, как для руководителя, очень важно там, в онлайн-режиме получать данные, где-то не копаться, чтобы был источник.
этих данных, где они хранятся, чтобы можно было анализировать их, передавать поколениям. Да. Ну, с этой точки зрения к цифре я отношусь очень хорошо. Но еще раз говорю, здесь должна быть золотая середина. А как выстроить эту середину, где обозначить себе границы, что все, здесь я останавливаюсь, и дальше я не буду автоматизировать? Да не нужно границы какие-то выстраивать. Здесь должен быть как бы на предприятии, если мы принимаем принципы, да, что жизнь людей — это первоочередная задача на предприятии, там, достижение там, эффективности там, производственных, экономических показателей, да, одно другое не ломает, то, соответственно, здесь не надо никаких барьеров устраивать, они сами собой выстраиваются. Когда коллектив, там, финансист, там, моя функция, производственник работают вместе, да, когда стратегия прописывается, там, единая производственная модель правильная, да, там, безопасность плюс эффективность, что называется, устойчивость предприятия, тогда никаких барьеров не нужно. А насколько сложно выстроить вот это вот едино, ну, чтобы все подразделения смотрели в одну сторону? Ну, непросто. Ну, скажем, должны быть принципы или должна быть цель, которая должна быть общей для всех. Какая-то что-то глобальная идея. Глобально, да. Ну, роль лидеров, как мы уже говорили, еще раз, там, первое лицо. Мы сами, как эксперты, должны быть действительно экспертами и не стоять в стороне, да, безусловно. И второе, нужно понять, чего хотят люди. Нужно, вот моей функции, я в частности считаю, научиться разговаривать. Это одна из таких, я считаю, проблем функции охраны труда, промышленной безопасности, экологии, что сотрудники, зачастую прикрываясь там нормами, требованиями государственными, какими-то стандартами, пытаются себя ограничить от общения, да, вот, с точки зрения диктата действуют. Вот, научиться разговаривать, понимать, что хотят люди, там, другие функции, их слушать, вот, и от этого двигаться. Второе, это, наверное, подача информации. Информация для каждого уровня должна быть своя. Как я уже говорил, как общение, так и подача информации, она должна дифференцироваться. Ну и третье, цели должны быть для каждого этапа разные. Этапы? А что, какие этапы? Этапы развития. Именно в рамках компании? Конечно, конечно. Вот, и еще раз скажу, что ценности должны быть едиными для всех. Для этого и делается как бы стандартизация на предприятии, единая политика вводится. Не для того, чтобы там только рейтинги закрыть. На правильном предприятии это создается своего рода домик, да? Да, где ты, по сути, живешь как минимум треть жизни. Ты находишься в этом домике. Ну, вообще, да, треть жизни осознанной. Да. Еще я даже считаю, что это ты с семьей меньше общаешься, чем с коллегами. Конечно. Вот мы затронули с вами интересную тему, связанную с репутационными рисками и вот какими-то катаклизмами, которые происходят. Вот у компании обычно, вот если происходит какая-то катастрофа на производстве, есть два выбора, ну, на мой взгляд. Первый — это открыто заявить: да, мы налажали, давайте придумаем что-то, что можно, ну, мы готовы исправить, вложиться. Другая позиция — замолчать, не допустить просачивания информации. Скажите, пожалуйста, есть ли, может быть, третий какой-то вариант? Я считаю, что всегда есть третий вариант. Я не ханжа, там не буду говорить, что все вещи, есть вещи, которые нельзя скрывать абсолютно. Я еще раз скажу, что все, что может травмировать сотрудников, как-то нанести урон здоровью, это вообще вещи не должны замалчиваться. То есть здесь производство там не должно двигаться вообще, если есть риски для сотрудников. С точки зрения, как подавать информацию, я считаю, здесь это уже дело профессионалов, потому что, ну, давайте правду говорить, иногда одно и то же предприятие с одним и тем же уровнем зрелости носит разный уровень капитализации. Например? Ну, например, кто как преподносит открытость, кто как преподносит там рейтинги определенные. Вот. Я считаю, что, конечно, должны быть нормы определенные, но не всегда в силу там исторических обстоятельств можно рассказывать какие-то вещи, не все. Вот. Второе,
Главное, чтобы, если есть какие-то скелеты в шкафу, эти скелеты вытаскивались, хотя бы внутри, и вопросы решали. Но все, что касается жизни людей, это вещи должны быть открытыми, и эти вещи не должны замалчиваться. Вы также говорили о важности самопожертвования среди сотрудников. Это один из компонентов. Ну, не самопожертвование, но жертвенность. Жертвовать чем-то. Чем-то, да. Чем вы жертвуете для того, чтобы хорошо делать свою работу? Я уже на другой стадии нахожусь. Я уже не жертвую, я просто живу. То есть у меня, в принципе, я считаю, достаточно гармонично есть слияние там работы и личной жизни. Угу. Я не скажу, что это баланс, но уже гармоничное слияние. Я уже не жертвую. Для меня это образ жизни, что как бы, наверное, не очень хорошо звучало для моей семьи, но работа зачастую у меня на первом плане. Вот. Иногда семья оказывается у меня на втором плане. И это уже у меня происходит неосознанно, то есть у меня нет такого ощущения, что я чем-то жертвую. Наверное, со стороны родных и близких есть такое ощущение, что я жертвую их вернее, то есть не хватает внимания где-то, да, то есть времени и прочее. Вот. А если говорить там вообще в целом, да, для того, чтобы сделать какие-то изменения, когда-то они гладко происходят, когда-то нет. А для того, чтобы там, возьмем мою функцию, чему-то научиться, нужно время. Время, значит, ты поступаешь с какими-то личными хобби и прочим. А второе, нельзя жертвовать только принципами правильными. Вот это я скажу, что как бы вещи не должны быть незыблемыми, да, без изменений. Какой у вас основополагающий принцип, который вы никогда не нарушите? Тут не задумывался даже. Ну, наверное, я себе сам врать не буду. Для меня лучшее мерило там моей работы, критицизм, да, это как бы я сам себя меряю. То есть для меня, врать себе я точно не буду. А как считаете, чему вам надо еще научиться? Да многому еще надо научиться. Если брать там из навыков, так называемых модная тема hard and soft skills, да, из софтовых навыков не всегда хватает терпимости. Вот я скажу, что тяжело объяснять по несколько раз. Надо привыкать. Если хочешь результат, иногда нужно привыкать. Плюс очень люблю получать быстрые результаты. Для меня, как это в новогоднюю ночь для ребенка подарок. Вот ожидания, да, нужно иногда дифференцировать. Все и сразу, с первого слова. Ну вот, да, очень хочется. Вот в этом плане терпению нужно учиться. Но это с возрастом будет больше приходить, с мудростью с какой-то. Если брать там, что еще дополнительно? До производства лучше знать. В целом я скажу, что недостаточно хобби помимо работы. То есть нужно что-то брать для души. А что вас радует? Что дает вам радость в жизни? Дети мои. Вот, наверное, самая большая радость, когда вот выходные с детьми. У меня как раз подрастающее поколение, всего их 4. Ого! Вы отец-герой. Ну, я не отец-герой, вот жена у меня, мать-героиня. Мы приходящие воскресные папы, потому что в основном на работе. Вот в 1 класс повел. Да, чем старше становлюсь, наверное, все материальные вещи, они в меньшей степени как бы уже начинают радовать. Больше там, когда ребенок здоров, когда он хорошие отметки приносит, когда дочка там на шею бросается, когда приходишь с работы. Ну, вот, наверное, простые вещи, они сейчас для меня стали гораздо важнее, чем вещи какого-то материального порядка. Может быть, они подрастут немножко и хобби вас новому научат, которое вы ищете? Ну, я думаю, научат многому, потому что появятся у девочек и молодые люди, и прочее. Вот, я думаю, главное хобби будет у папы, что называется, вырастить дочерей. Вы считаете, это нужно этому учиться, растить дочерей? Я скажу, это так же, как на работе. Я не считаю, что там жесткое надо определение наука давать, но это опыт. То есть я с детьми тоже расту. То есть
Каждый год они же меняются, Да, да, да. так же, как и сотрудники на работе. Тут подход один и тот же. То есть степени развития разный подход. Но первое, что ты должен научиться ценить их точку зрения, воспринимать, если хочешь корректировать, не использовать систему там назидательную, как вот у нас вот ИПБ, инспекция, да, а систему пабов, да, так называемых, если хочешь там пообщаться, да, но выслушай, пойми, почему с ребенком так происходит. То же самое с работником. Подходы везде одинаковые, очень одинаковые. Все люди живые, из костей и мяса, Да. и плюс-минус мышление у всех похожее. Но вы замечаете, что, допустим, ваши дети, как представители уже даже поколения альфа, скорее всего, и уже даже не Альфа, зета, да. что они сильно отличаются вот от вас, от людей, ну, от взрослых людей, именно своим мировоззрением каким-то? Я вот не задумывался, честно говоря. Ну, то, что, конечно, они по-другому смотрят на мир, да. Пока в этом возрасте все равно у них такое общение много очень. Совсем они там не уткнулись в компьютеры, в гаджеты. Вот. Но вот средняя дочь, вот ей сколько, 8 сейчас, но я смотрю, что мышление очень взрослое. Но я не могу себя оценить, я не помню, какой я был. Вот как раз хотела спросить. Вот не помню. Ну, почемучка я всегда был, как бы и создавал проблемы, там, непоседа был. Но мы в другом информационном поле. У них сейчас столько информации летит, и мне кажется, они от этого быстрее взрослеют. Ну, взрослеют в кавычках, то есть набор информации очень большой. То есть я слушаю, как ребенок разговаривает, а разговаривает как взрослый. Мышление, конечно, еще там совсем там, ну, подростковое, маленькое, а говорит уже ребенок совершенно по-взрослому размышляет. Да, вот это очень интересно будет пронаблюдать эту комбинацию, что с одной стороны они оперируют такими умными мыслями, а с другой стороны опыта еще не хватает понять полное значение. Ну, конечно, эмоциональное созревание происходит достаточно поздно. У нас-то, вот, я себя вспоминаю, наверное, я повзрослел, кто-то говорит там в 16 лет, а я вот, наверное, себя вспоминаю, наверное, такой период, когда я почувствовал, что я действительно взрослый мужчина, когда мне было 24 года. Это вот моя первая командировка была в Югославии. Когда ты там вдали от дома находишься, да, там не зона там открыто текущих боевых действий, но все-таки там находишься с иностранцами, с теми же американцами, там послевоенная территория, с тебя уже спрашивают за все по-взрослому. Это сразу после распада Югославии, получается? Нет, распад Югославии гораздо раньше произошел. Я был в Югославии, это был 99-2001 год. Война уже давно закончилась, но отголоски там все равно существовали. Это на территории Тузлы, это мусульманская территория, Босния и Герцеговина, я как раз там офицером взаимодействия был. Вот тогда я почувствовал, что спрос по-взрослому, не на кого там смотреть в сторону, когда ты решаешь серьезные задачи, за которые ты лично отвечаешь. Вот я почувствовал, что я повзрослел как-то внезапно. Ну и у меня еще такой период был, у меня отец в это время умер. Ну, конечно, да. Ну, тут все как-то одно к одному у вас пришло. Да, поэтому пришлось повзрослеть. Ну, кстати, я не так давно в Боснии тоже была. Мы проезжали с другом мимо одного замка. Я говорю, давай туда доедем. Он такой, нет, тут поле заминировано еще с распада Югославии. Я говорю, почему не разминируют? Да, что, скоро война еще одна настанет. Зачем мы будем лишние деньги и ресурсы тратить, чтобы это... Ну, там, конечно, цветущий край, что сербская территория, что боснийская территория, что Хорватия, да, ну, это просто уникальный регион, каждый со своими особенностями. Шикарные люди, что на мусульманской территории были, я с очень многими дружил, даже те, кто когда-то были, скажем так, воевали, да, товарищи. Да. Но у всех одинаковый подход в голове, все хотят мира, все хотят крыши, достатка, чтобы не было страшно ходить, дети не боялись, учились. То есть все мы, я еще раз повторю, все живые. Если будешь с уважением относиться там, к любому оппоненту или там, где ты находишься, то в принципе вопросов не возникает. В целом это то вот самое заботливое, участливое и уважительное
отношение, которое вы и сейчас транслируете своим сотрудникам, команде. Ну, я считаю, что, по крайней мере, я в это верю, что я так делаю. Последний вопрос, у нас, к сожалению, подходит к концу наше время. Как ваше военное прошлое, как вы считаете, оно вам мешает или помогает? Только помогает. Ну, во-первых, опыт. Я не случайно же в тему HSC, да, попал. Но у меня вот последняя моя командировка была в Африке. Там очень много было связано с темами, связано там, ну, с одним из разделов охраны труда. Эвакуация людей, вот, рискоориентированный подход. Тогда это не обозначалось. Вот, защита там людей, здоровье людей, потому что там была не только зона боевых действий, но и заболевания. Вот, понимание уже тогда сложилось, что человеку для жизни не так много нужно. Это как вот рабочему, да, качественные там ботинки, удобные СИЗы, зарплата вовремя, нормальные инструменты для работы и четкое понимание, что ему делать, и уважение. То же самое и в мирной жизни. Вот. И, наверное, военное прошлое, оно сделало меня таким, каким я есть сейчас. То есть закваску, что нет нерешаемых задач, раз. Второе, если ты лидер, ты должен вести свою команду, не смотреть там через плечо все время, кто тебя догоняет или на кого можно переложить ответственность. И третье, четкая стратегия, что ты делаешь. Люди должны знать, куда они двигаются. То есть вслепую это двигаться очень не прагматично, и второе, неэффективно. Спасибо вам большое. На здоровье. Роман, желаю вам крепких тылов.